до этого, когда я в Малую Корениху, пришли в рассаде, по стаканчику вина. И все. Что потом? Забрали мобильный телефон и поехали в Николаев, сюда на маршрутке 86-й, на рынок Малая Кореневка. Встретили в маршрутке знакомого хлопца. Саня ему предложил, не надо ему мобильный телефон. И он говорит, надо. Мы вышли в Варваровке, он ему только отдал мобильный телефон, он только отдал деньги, и сразу нас встретили родичи маленького мальчика. Потом приехала милиция и забрали нас сюда. Сколько мальчику лет? С 2002 года рождения. Вообще, откуда возникла идея отобрать какую-то вещь у ребенка? Я сам не знаю. ранее попадали в поле зрения милиции и привлекались к какому-либо правонарушению? Нет. А товарищ ваш? Он был ранее судимый. У него было два года чего-то сложного. Мы шли с каганихи, ну, пьяные, домой. И мы этого парня встретили маленького. Забавил у него телефон. И потом мы на автобусе сели, там автобус до поворота, там чуть-чуть прошли, и сели на автобус на 86-й, хотели деньги с карточки снять, с мамой. И получилось, мы доехали уже, большую корениху, и уже в Орлавке на РСУ вышли. Я пацан, пацану показал телефон, и он говорит, давайте я куплю за 150 рублей, телефон возьму. И он нас повел в сторону училище, и нас потом отец поймал. Ну, милиционеры приехали. Они приехали нас и привезли, ну, ППС. И нас сюда, и нас потом допросили, и мы потом ездили в больницу, и нас... Какой телефон был, который отобрали? Ну, МТС называется, ЖПТС, сенсорная такая. Ребенку сколько, ну, мальчику? Сколько Мальчику лет, лет 10. Приблизительно. Лет 10. А зачем решили на ребенка выпасть? Ну, мы домой после шли, и парень после домой шел. И у него в руках телефон был, и мы у него забрали. И были пьяные, мы ничего даже не могли понять. Когда, уже заб... когда отец поймал нас, тогда нас задержали. Милиция приехала, они вызвали милицию. Что я даже не понял, что это пацана полез. И сейчас сожалею об этом. Что я до него полез.